Всем привет, дорогие друзья! Играем в Heroes Challenge. С вами Сергей из Best Play. Продолжаем. Here we go! My magic is ready! Who is next to sacrifice? Сейчас будет весело, чуваки. Куда? Прибежал. Ах ты. Аба. Чё? Все. Ууу. Да, и чё, да. Прикольно. О, да. Максимерти нас спасла. Деньги. Походу для меня теперь это добыча денег. О, Кент. Сейчас. Выскочит. Опа. Но не 5 звезд, мы 5 звезд. Опа. Кент, Леорик, павший. Победитель демона Сорка. Да, веселость не намечается. Давай. Ичара. Тыщ. Алюрик. Ой, еще можно жестко? Привет. Дыш. Тут уже рука лицо. Блин, завтра вторник уж. Эпическая сила. Опять гоним тобой. Тыщ. Весело. Хома. Апси. Дайте, ребята. Дыш. Да. Смешно. Такой ангел, хуй знает, что sacrifice. Хоба! Вот химик. Товарищ! Ух ты ж. Дыш. Славюрик. Дыш. Красавчик химик. О, клинок. Весело. Хоба. Ичара. Тыш. О, да. Что за? О, бля. Убил из моего себя. Что тут несущий? Ерундой что устраивает. Фига себе несущий. Намахал. Кризик прям вообще. Вот 60 уровень. Чё такое? Опять. Так, дальше идем. И чё я? Тыщ. Опа. Вперед, химик. Дыш. Тыщ. Ой, ну это что-то как-то жестко они летанули. Ичара. Тыщ.
Хова! О, красавчик, Андрей. Давай, перси. Тыш, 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 тыш. Вот так. О, это еще веселее. Черепах. Тупая. Та-да-да. Тыщ. Нас ослепила. О, да, тыщ. Тыщ. Утонуть. Ой, веселуха намечается вообще. Чем с клинком, это вообще пипец. Слышь! Вот что за ерунда? Вечера. Ну сейчас перенос будет. Тыш! Ничего себе, разловитель. О, да. Открывайся. Не открывается. Вот так. О, мушкетер. Большой изверг. Папа! Вперед, химик! Тыш, тыш, тыш. Давайте, ребята, не тупите. Что именно происходит? Тыш! Тыш! Молодец, разоритель. Я на 5 звезд. Ух ты, копейщик что душ. Прям меня обрадовали, у меня на ложечке есть 5 звезд. Вон только что мы быстро могли видеть. Проскочили. Да, веселуха намечается. Со светлой иглой. Вот это дура! Вот, да, успел. Тыщ! Тыщ! Алла. Ну, давайте, ребята. Опля. Неплохо. Опа. Ну, вот, естественно, вот так и надо было. Да потише там, где. Пау. Спокойно. Так, ладно. Да ну нахрен, что за ерунда? Что за фигня происходит? Вот Ищ! Ух ты, прикольно. Ничего себе. Нормально. Блин. Убить его. Разоритель, конечно, тут дал. Трёпочку еще ту. Красавчик разоритель. Просто вот вообще. Сундук. Так, продолжаем, что я отвлекся на большое время. Меня стригли и все такое прочее. Давай, зараза. Тыщ! Я вентилятор. Кома! Ну, грифон-то, конечно, весело. Тыщ!
Псина. Ну, главное, чтобы... Ой! Тыщ! Ай! Хоба! О, да. Дыш! Ну, после показатель подохнул. Фиг с ним, чуваки. Между нами метая... Shall we begin? Сейчас будет весело. Да, прибежал. Комбо. И чё? Тыш. О, ай. Да фак. Комбо. О. И чё? О, да. Это весело. Дыш. Ах ты. Блин, бить ее. Есть. Бомбалео. Балео. Агент пари фасан. Что? Сообщение. Секунду, ребят. Ну понятно, всем как всегда мне насрать. Весело будет, я это чувствую. Самое весело будет, когда я только что видел. Трешник! Да ну! Ищ! Да тебе! Все! Давай, ангел! Дышь! О, да! О, да! О. Хоба. Да. Ничего. Хоба. Ва. Ола. Все, ну давай, почти что. Коша выше молодого молока. И... Ух ты, замерзший камень. Я же тоже камень замерзший. Хоть пруд пруди. О, да. Сейчас по идее должно быть чудо. Хоба! Королева призраков. Это я хотел, на самом деле. Где-то наша дура. 2 звезды всего. И сейчас мы поднимем на 3. Yes. Мощь в 3000. Всем спасибо, всем пока. Ставьте лайки.